Всем привет! С вами Макс, вы на канале Широко Шагая. В последнем видео я высказался про идею снять какие-то ролики, которые будут полезны в наше нелегкое время. Но потом подостыл от всей этой ситуации и, честно признаться, не хочется уводить канал о путешествиях, о каких-то интересных вещах, в пересказ статей из интернета, с которыми вы можете ознакомиться гораздо глубже и гораздо качественнее, чем я могу это вам преподнести. Поэтому давайте будем оставаться верны себе и продолжим говорить о путешествиях. Честно говоря, в это время куда-то ездить, что-то делать, как-то особо настроения нет. И тут недавно я вспомнил про поездку в Краснодарский край, еще в 2020 году. Если бы не одна особенность, я бы про нее не вспомнил и не стал бы вам сейчас рассказывать. Но тогда с нами была дрезина, и удалось прокатиться по одному из кусочков Апшеронской узкоколейки. Собственно, об этом я сегодня вам и расскажу. Снималось все тогда на телефон, никаких микрофонов, ничего не было, съемка любительская, все было по наитию, никаких там, прости господи, сценарий, вообще ни о чем. Вот знаете, еду и как тунгус, что вижу, то и пою. Но дорога сама по себе уникальная, особенно тот участок, по которому мы проехались. Итак, Апшеронская узкоколейная железная дорога. На сегодняшний день она состоит из 3 частей. На первой и основной проводится весь движ. Там есть и пассажирское движение, и грузовое, и даже туристическое. Гуглите Шпаларес Экспресс, ребята регулярно выкладывают фотки, видюхи, там действительно красиво и классно. Есть неофициальное пионерочное движение, но с этим там, как говорят, строго. И второй, третий участки. Это когда-то бывший перегон из Гуамки через ущелье в Мизмай. Но сошел оползень, который разделил этот целый участок на 2. По первому, от Гуамки до этого обвала, естественно, там не доезжая, через само ущелье возят туристов. Движение регулярное, тепловоз, вагоны, экскурсовод, все как положено. Повезло там пройтись вечером, после событий, о которых я сейчас вам буду рассказывать. Уже было темно, уже народу там практически не было. Железная дорога подсвещена, куча фонарей, оградка отделяет путь от обрыва в ущелье. Полное ощущение магии и какой-то сказочности. Реально какая-то сказка. Шли туда, вокруг никого, какие-то летучие мыши летали, шум воды. Просто потрясающе. И последний участок от Мизмая до, собственно, этого обвала. Мы туда приехали с дрезиной, мы решили его проехать. На 2020 год там движения не было, уже больше года, как нам сказали. Раньше там какая-то одновагонная дрезинка ходила, и мы видели остатки инфраструктуры, остановочные пункты, платформы в самых красивых местах. Разгрузили дрезину, сели и поехали. Остатки Апшеронской узкоколейки от станции Мизмай. Сел, поехал. Уклоны большие, кривые. Десятка, вообще не больше. Путь вроде ничего. GPS-трекер не работает, нет сигнала. Едем. Валер, там дублер есть, поверни его. Но он один там. Повернул. Все. Нет, аккумулятор. Там обрыв и река.
Горная река. А здесь вот такие вот заросли. Там вода. пути была целая куча фотостопов, а оно и не удивительно. Эта линия, это через джунгли идут две нитки. Самые кайфовые фотографии дрезины сделаны именно там. И очень хорошо, что мы по ней по первой проехали, поскольку логика подсказывает, что это первый вариант на уничтожение. Знаете ли, туристическая ветка и основная, которая поддерживает жизнь в поселке отдаленный, старое название Шпалорез, все-таки эти две линии больше нужны в рельсах, в шпалах, в костылях, чем вот этот вот неиспользуемый аппендицит. Какие там уклоны, какие там кривые. Сказка. И вот, когда мы доехали до официальной конечной точки, мы увидели ограждение дальнейшего, неиспользуемого уже долгое время пути в виде шпалы, привязанной стальной проволокой поперек пути. Но дрезина — это съемный подвижной состав, поэтому, спокойно перетащив через эту шпалу, мы продолжили путь дальше. И вот там начался настоящий экстрим. Конечная точка экскурсионных маршрутов, тупичок, который мы преодолели. Едем за женщинами. Джунгли зовут. А вот и женщины. Женщины! У меня дрезина. Красотка, садись. Прокачу тебя. О, конечно. Садись, мой хороший персик. Так, не мой персик. Слезай. Эх, Вася. Ну что, Вася, поехали. Блин, там вообще столько кучерей, да. Что надо аккуратно, потом позаёбываться. Там?
А оно перемолит. Конечно. Да ты что? Руками отодвигай, да и все. Ты понимаешь, что здесь вообще движения не было, хуй знает сколько. Путь вообще в хорошем состоянии. Рельсы. Стоп! Эй, покажи на камеру. О, остановился в миллиметрах. Сейчас уберем. Это была самая остросюжетная поездка на дрезине в моей жизни. Вот представьте себе, вы и еще 3 близких вам человека едете на этой бешеной табуретке. Едете аккуратно, вы понимаете, что впереди может быть все что угодно. Рельсы, их почти не видно. Растет куча лопухов, куча всякой зелени. А вы на спуске. А вы там видите вдали, а там поворот. Поворот налево, а справа обрыв и горная речушка. И рельсы на этом повороте висят в воздухе. Ну как? Забыл сказать. Вы начинаете притормаживать, а колеса блокируются и идут юзом. Все дело в том, что эта зелень, она ж колесом не как ножом отрезается, она давится колесом о рельс. И выделяя свой сок, она коэффициент сцепления очень сильно уменьшает. Это у нас и произошло. В одном моменте можно услышать, как я говорю: ребят, тормозов нет, прыгайте. Благо я это сказал тихо, они это не услышали, и буквально через мгновение тормоза появились. Убрали, едем. Даже вариатор раскручивается. Опаньки! Ребят, прыгайте, она без тормозов. А не с тормозами. Давай, может, встаем? Да, здесь мы без людей поедем. Здесь мы вообще не поедем, давай. Опа! Какой уклон. Какой уклон. Прямо в речку. И вот мы доехали до этого поворота. Ну, как можно говорить о здравом смысле безопасности? Ну да, ребят, я ссадил, поехал сам. Ощущения, надо сказать. Кайф. Давай, Макс, вперед. Вот так мы сейчас в одно лицо и поедем. Со скоростью 3. Да, стрёмная тема. Ну, будет. Та-та-та-та-та. Ну ладно, поехали с Богом. Вверх. Аккуратненько, помаленечку. Ну, поехали. Вот и все. Ну и дальше дорога преподносила нам много интересного. Вот как вам, например, участок, висящий в воздухе, где одна нитка пути разъединена,
и они на разных уровнях. Ничего страшного, подъехал. Остановка. Переволокли мы эту дрезину вдвоем с риском упасть вместе с ней куда-то в пропасть. И доехали до самого конца дороги. Оставалось буквально, метров 50. Стоило ли оно того? Конечно, стоило. Едем. Не видно вообще, что там с путями. По ним не ездили, вот с самого обвала. Там горная река, ущелье. Форсируем. На дрезине почему-то я один. Эти персонажи идут. Красиво. Тут туристы шляются. Вид портят. Ах, какая красота. Хорошо, что есть рельсы. На такой хуйне тормозов почти нет. По одной простой причине. Она все давит и становится очень скользко. Колеса блокируются и идет юзом. Очково. Но круто. Да, ничего страшного, что сюда туристов не возят. Ничего особенного здесь нет. Кроме папоротника. Кто сказал, что дорога заброшена? Нормально, едем. Вася! Тише нам дали сигнал тише. Вася! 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 Оно того стоило. Вот такая конечная точка дороги от Мезмая. Тут пачка туристов смотрят, не вдупляют, что происходит. Эгегей! Валера! Я хочу вам показать, с какой станции эта штуковина клёвая. Пробираемся назад. Самое стрёмное и самое красивое место. Блин, реально очково. На обратном пути я решил вести запись прямо от шпалы, которая переграждает железную дорогу, до автомобиля. Приятного путешествия! Начинаем обратный путь с официальной конечной точки Широнской узкоколейки, участок от поселка Мезмай до обвала. Найден такой посох. У него вбит камешек на память. Реверс вперед. Поехали. Заберем друзей и в бой. Остатки былого величия. Залезайте. Ну что, поехали. Все готовы? Поехали. Надеюсь, не навернемся.
поезда больше не ходят. Обрыв, горная река, а тут горы. Маленькая плата.
На момент съемки движения нет больше года. Это небольшой остаток, метров 100. И все. Трактор остался позади. Алга. Ну вот теперь точно все.